Храп – одна из самых частых и неприятных проблем со сном. Он мешает не только вам, но и вашим близким. Но что, если решение этой проблемы уже у вас во рту и занимает всего 30 секунд в день? Доктор Мирдамади, практикующий врач функциональной медицины, объясняет, в чем корень проблемы. Оказывается, у многих людей храп возникает не из-за носа, а из-за языка. Со временем мышцы нашего языка, как и любые другие мышцы без нагрузки, теряют тонус. Во сне они расслабляются, западают назад и сужают верхние дыхательные пути. Воздух, проходя через это узкое горлышко, создает ту самую вибрацию, которую мы слышим как храп. Но хорошая новость в том, что язык можно и нужно тренировать. Врач предлагает простое, но эффективное упражнение, которое укрепит эти мышцы. Делать его можно где угодно. Первое. Плотно прижимаем весь свой язык к небу. Второе. Резко отлепите его, создавая громкий цокающий звук. Третье. Повторите это упражнение 15-30 раз. Выполняя это упражнение несколько раз в день, вы повышаете тонус языка. Нетренированная мышца уже не будет так сильно западать во сне. По словам доктора, это простое действие может значительно уменьшить или даже полностью устранить храп, возвращая спокойный и тихий сон и вам, и вашему партнеру.